Здравствуйте, дорогие друзья! Приветствую вас, я Светлана, потомственная ведьма на своем канале Руническая энциклопедия. Сегодня будет последняя, 9-я часть. Я понимаю тебя без слов. Подписываемся, ставим лайки, не стесняемся. Так, сегодня поговорим о счастье и презрении. В поведенческой науке, да, счастье обозначает целый комплекс положительных эмоций, в том числе принятие предвкушения, одобрения, удовольствия, да, подвержение в восторг. Счастье – самая притягательная эмоция у нас у всех. Нам нравится быть в общении, смеяться, любить. Вообще в обществе множество людей хороших, да, в свою очередь делать счастливыми и довольными других людей, да, в том числе и себя. Мы часто улыбаемся, и смеяться – это прекрасно, да, улыбаться, смеяться – это замечательно. Когда с кем-то соглашаешься, когда человек хочет дать человеку понять, да, что он нравится, да, вам, или же надеяться на надеяться понравиться, да, или на какие-то отношения. В деловом, да, контенте микровыражение счастья является одним из ключевых сигналов. В частности, оно помогает определить предмет партнера на то, что примет ваше предложение или нет, да. Следовательно, этот сигнал нужно уметь распознавать. Дело складывается тем, что микровыражение счастья легко перепутать с микровыражением презрения. Они очень похожи. Только презрение выражается на лице асимметрично, а счастье симметрично, да? Асимметрично и симметрично. При положительных, да, эмоциях, приподняты оба уголка рта, а в случае презрения только один, неважно какой именно, правый или левый. Презрение несет совершенно иной смысл, оно проявляет чувство превосходства над человеком. Если в ходе деловой встречи вы замечаете в чем-то лице, да, такое выражение, то в этот момент человек почти наверняка не оценил ваше предложение или считает, что у него есть вариант получше, чем вы. Знак презрения может появиться непосредственно перед улыбкой или сразу после нее. Улыбка призвано замаскировать презрение, так скажем, однако оно все-таки просвещает сквозь нее какую-то долю секунды. Учитесь различать эти сигналы, иначе вы вряд ли добьетесь успеха в своих отношениях или каких-либо переговорах. Презрение. В поведенческой науке, да, термин презрение используется для обозначения целого комплекса отрицательных эмоций, чувства превосходства, сарказм, позиция всезнайки, доминирование, презрение — единственное из 7 базовых эмоций, чье выражение отчетливо асимметрично. Оно выглядит так, словно человек улыбается сам по себе, поскольку приподнимается только один из 2 уголков рта. На самом деле это вообще не улыбка, а символ того, что человек ощущает свое превосходство над окружающими. Такое выражение появляется на лице в том случае, если у вас была, да, так скажем, возможность сравнить свое сознание и опыт с чьими-то еще сравнениями оказалось в вашу пользу. Да, люди, склонные демонстрировать презрение, всегда готовы оценить, судить окружающих и
вызывать негативные отзывы. Если вы подмечаете такое, то выражение на лице собеседника на деловой встрече вам стоит изменить, да, линию аргументации, поскольку до сих пор вам явно не удалось склонить его на свою сторону. Например, можно привести дополнительные примеры в пользу вашего предложения, лишний раз подчеркнуть свои значения и опыт, или попытаться выяснить, в чем причина его, да, сопротивления. Если же такое выражение появляется, когда вы и рта, да, не успели раскрыть, значит, это проявление чувства гордости. Презрение приподнимает один уголок рта, да, как я уже говорила. Презрение на лице означает, что человек ощущает себя выше собеседника. Распознать это микровыражение несложно, поскольку презрение единственное из 7 базовых эмоций, которые проявляются асимметрично, приподнимается только один уголок рта. Чтобы, да, вот презрение сквозит в улыбке. Чтобы распознать презрение в улыбке, проследите, как уголки рта, один из них, да, проявится быстрее или выше, или же опустится медленнее. Отвращение. Вот в поведенческой, да, науке термин отвращение обозначает целый комплекс негативных эмоций, от скромного недоверия, неодобрения до откровенного отвержения, особенно отвращения. Такое выражение является на нашем лице, когда, открыв холодильник, мы обнаружим, что молоко скисло, да? На лице обязательно морщинки, поскольку сверху губа приподнимается. Это автоматическая реакция на другой запах. Мы пытаемся так можно сильнее прекратить, и перекрыть носовые, да, прекратить вдыхать и перекрыть носовые переходы, чтобы не чувствовать этого запаха. В ходе эмоций это выражение лица помогает людям защищать своих соплеменников от отравления, да, испорченной пищи. Сегодня он показывает, что нам что-либо не нравится или мы не согласны с услышанным. Если клиент попадает в сигнал неодобрения в процесс переговоров, то означает, что ваше предложение оказалось не столь привлекательным, как вы думали. Быстро уловив сигнал, вы даже себе возможность современно направить разговор на иное русло, возможно, задав ряд проясняющих вам вопросов или выдвинут в какие-то новые аргументы и факты, в которых обстоятельствах, да, это еще и сэкономит ваше время, если в самом начале разговора вы поймете, что клиент вообще не заинтересован в том, что вы пытаетесь рассказать, сказать и донести ему. Так, отвращение, приподнятая губа верхняя, да, четкий знак отвращения, приподнятая верхняя губа. В этом варианте выражения также видны зубы. Обратите внимание, что морщины, да, вокруг носа также присутствуют при морщине. Почти всегда означают отвращение. Выражение страха, гнева, печали и удивления. До сих пор мы, да, еще не обсуждали в деталях микровыражений страха, гнева. Но у меня есть видео с этим. Каждый из них, да, выражает и имеет немного больше разновидностей, чем те 3, которых я вам рассказывала. По этому самому, да, так скажем, распространенному сигналу каждую эмоцию. Страх. Губы
растянуты в стороны, глаза сужены, брови сдвинуты, внутренние уголки бровей приподняты. Удивление, брови напряжены и приподняты, веки также приподняты. Далее. Что еще? Потирание подбородка. Что это означает? Потирание подбородка, да, как правило, означает, что человек оценивает ситуацию ту или иную. Также этот жест указывает на процесс принятия решений. Если человек перестал потирать подбородок, значит, решение принято. Соответственно, важно найти правильный подход, пока потирание еще продолжается. Если в процессе человек поворачивает голову или отворачивает, да, отводит взгляд в сторону, как правило, это означает согласие на предложение ваше. Если же взгляд направлен вверх или вниз, реакция, скорее всего, будет неприятной, неблагоприятной. В этом случае нужно что-то сказать или задать вопрос еще до того, как он огласил готовое решение. Прервав череду негативных мыслей, вы дадите себе шанс переубедить собеседника. Глаза приподняты, указательный палец на губах. Задумчивость как бы, да. Еще один жест, превращающий принятие решений, указывающий палец, да, указательный палец на губу, глаза полуприкрыты, да, щурины, так скажем. Он указывает на то, что человек размышляет, да, думает над конкретным каким-то вопросом и не жалеет, да, не желает, чтобы его беспокоили. Нужно ли его отвлекать или нет, да, вопрос. Все зависит от того, в какую сторону, на ваш взгляд, двинется его мысль. Если этого сигналы были, да, по преимуществу негативные, вы ничего не потеряете. Если в первете это размышление вопросом или новым, более удивительным аргументом, так понять. Дужка очков во рту. Что это означает? Вы наверняка, да, замечали, что многие из тех, кто носит очки и решающие моменты, частенько снимают их и помещают дужку в рот. Другие же с сосредоточенным видом, хотя по воздуху рукой, да, водя, в которой зажаты очки. В обоих случаях идет подготовка к принятию решения, как другими жестами, о которых мы говорили, да, с вами. Действие будет зависеть от общей тональности сигналов во время размышления и ранее, плюс или минус. Какие-либо предметы во рту. Что это означает? Я уже вам рассказывала, что поменьше предметов в рот является признаком помещения, да, в рот. Это является признаком неумеренности. Если вы заметили такой жест у кого-либо, кто-то обдумает решение, значит, для обоснованного ответа ему нужны дополнительные аргументы или более подробная информация. Если вы проигнорируете этот невербальный вопрос, есть вероятность, что сомнение одержит верх и решение будет принято не в вашу пользу. Кисти пирамидкой.
Я вам уже как-то говорила в предыдущих видео, да, о том, что соединение пальцев рук в форме пирамидки может означать уверенность в себе и превосходство над людьми. В контенте принятия решений жест показывает, что человек уверен в правильности своего мнения, в том, в вашу ли пользу будет принято решение, можно судить по другому невербальным сигналам, которые вы уловили в ходе разговора. Да? Если непосредственно перед пирамидкой языка тела был позитивным, значит, сейчас идеальный момент для подписания договора, какого-то договоров, контрактов или достижения окончания договоренности какой-то сделать, договоренность. Если же сигналы были негативные, шансы на успех, увы, невелики. Единственное, что здесь можно сделать, предвлечь череду мыслей, попытаться, да, направить разговор в другое русло, а затем заново подступиться к тем темам уже более убедительным, да, аргументам. Если человек, держащий кисти пирамиды, еще наклоняет голову назад, это означает позицию превосходства, доминирования над вами. В этом случае склонить его в свою сторону будет очень сложно. Изменить мнение он может только по собственной инициативе. Эта поза затрудняет концентрировать, да, разговора, поскольку указывает, что собеседник не очень-то вас слушает на данный момент. Руки за головой. Что это означает? Как и пирамидка, это жест самоуверенности и доминирования. Важно обратить внимание, когда именно он проявляется. Да? Также следить за сопутствующими сигналами, так скажем. Ответные действия будут определяться конкретными значительными жестами. Корпус, наклон вперед. Когда человек сидит за столом, корпус наклон вперед. Если собеседник наклоняется вперед, как правило, это хороший знак. Поза может означать согласие, заинтересованность к вам и к вашим предложениям, открытость в дальнейшем сообществу, так скажем. Однако, если эта поза сопровождается негативными сигналами, возможно, это подготовка к конфронтации. Так, руки скрещены на груди, голова запрокинута назад. Что это означает за жест? Если в ходе переговоров партнер в ответ на ваше предложение принимает закрытую позу, скрещивание руки на грудь и запрокидывание головы в ответ точно будет отрицательным. В таких обстоятельствах лучше не упарировать, да? Поскольку это лишь укрепит его решение. Единственное, что можно сделать, попытаться подать ему, да, поменять тему на другую, да, другим углом. Так, кивок и улыбка при скрещенных руках, когда человек стоит и руки скрещивает, да, это как бы обнимает сам себя. Это сочетание знаков следует интерпретировать с осторожностью, учитывая момент и контент. Кивок с улыбкой – хороший знак, только если улыбка не саркастическая. Да? Скрещенные же руки могут добавлять различный смысл, либо человеку нужно немного времени и пространство для размышления, либо какого-то решения дается ему нелегко, либо он просто не хочет проявлять внимание, энтузиазм свой. Да? В любом случае данное сочетание жестов остается позитивным. Положение тела, да,
и ступней. Как уже упомянулось, да, по развороту корпуса, который иногда дублируется разворотом носков обуви, можно достоверно судить о направлении внимания этого человека. В большинстве случаев носки обуви будут направлены в сторону того человека, который называет максимум симпатии и интереса. Кивание. Что такое кивание? Если регулируются кивки, не сопровождаются какими-то негативными сигналами, то перед нами знак согласия. Если же собеседник с нами не согласен, он почти наверняка будет отводить взгляд или подпирать голову своей рукой. Кстати, одобрительные кивки отличный коммуникативный, да, инструмент, особенно в начале, да, беседы, поскольку они располагают к большой откровенности. Так, чем вы лучше, да, разбираетесь в невербальных сигналах, тем проще будет приблизиться к собеседнику и выстроить хороший контент с ним. Рука на щеке. Если собеседник складывает руку или укладывает ее под щеку, да, или палец, или ближе к уху, оно не опирается на нее. Это тоже хороший знак. Он выражает интерес и желание выслушать вас. Голова опирается на руку. Если человек поддерживает голову один или несколькими пальцами, но одним или двумя, это означает, что ему становится скучно с вами. Такой жест часто возможно заменить на затянувшийся собраниях, например, или во время нудных речей, да, когда так нудно разговаривают некоторые. Даже большой палец также, да, под подбородком может расцениваться как сигнал негативного проявления критического настроения. Если, заметив такой жест, вы не подкорректируете свою аргументацию, дело, скорее всего, решится не в вашу пользу. Наведение порядка на столе и в сумке. Если выбор удобный момент, человек вдруг начинает сгребать со стола бумаги или суетливо перебирать вещи в сумке, в портфеле, значит, он хотел бы побыстрее завершить с вами разговор. Руки на подлокотниках. Я уже вам до этого еще рассказывала, да, что уверенные в себе люди не стесняются занимать пространство, да, столько пространства, сколько им нужно. Кладя руки на подлокотники, мы показываем, что чувствуем себя спокойно и вольготно. И вскоре всего, да, последнее слово останется за вами. Также этот жест может использоваться для проявления внимания или на встрече. Присутствует много народу, и кажется, что на вашу сторону смотрят недостаточно часто. Расстегнутая верхняя пуговица. Что это означает? Если в ходе переговоров один из участников расстегивает пуговицу на пиджаке вверху, это хороший знак. Скорее всего, вам удалось его убедить, и он готов с вами сотрудничать. Если, конечно, в комнате не стало жарче, да? Потирание шеи или затылка. Если человек потирает затылок или шею, значит, он заинтересован. Этот сигнал означает, что разговор поворачивается не туда, куда хотелось бы, да. И вам нужно
как-то выйти из этой ситуации. Возможно, его расстраивает слишком высокая цена, да, а может быть, не способствует выполнить взятые на себя обязательства, если какие-то там касающиеся ваших дел. Если вы спрашиваете коллегу, сделал ли он обещанное, то в ответ получаете такой же жест, то, скорее всего, поручаете, не будете выполнены срок, и он чувствует себя виноватым. Пальцы пистолетиком складаны, сделаны. Если человек складывает вместе указанные, указательные, да, пальцы указывают на руках, складывает, да, пальцы и прицеливается, как, да, эта символика прозрачна совершенно. Такой пистолетик, так скажем, проявление агрессии, хоть и невербальное, но очень такое видное для всех. Потирание рук. Потирает руки, значит, готовимся к действиям. Мы готовы, да, к действиям. Мы словно бы хотим разогреть руки, чтобы четко и энергично реализовать свои намерения. Однако, что же жест может означать? Еще радость или даже злорадство. Все будет зависеть от того, какой скоростью потираются ладони. Постукивание пальцами по кисти другой руки, да. Мы уже знаем, что постукивание пальцами – признак нервозности, значит, человек нервничает. Однако, если человек поступает другим путем, как постукивает пальцами по пыльной стороне ладони другой руки, жест, значит, у нас приобретает дополнительный смысл нервозности по поводу какого-то либо действия или человека, или ожидания какого-то, да, какого-то события. Разминание ладони большими пальцами другой руки. То есть одну разминает, другой. Одну руку другой разминает. Если человек маскирует внутреннюю сторону ладони большим пальцем другой руки, это означает, что он оказывается в непростой ситуации. Допустим, не хочет дальше участвовать в деле, которое оказывалось совсем не таким, как он рассчитывал. Руки сложены без напряжения. То есть, как бросили, они там так и лежат на стол. Не в движении. Если этот жест не дань, да, привычки, он может означать желание дистанцироваться от этой ситуации или самоустраниться из этого разговора. В некоторых ситуациях у сигнала может быть более позитивный смысл. Например, когда человек только что отлично поел, попил и дает понять, что он в полном порядке, хотел бы чуточку расслабиться. Обе руки на лбу. Жест может означать, что человек перегружен новой информацией, ее очень достаточно много. Также он может выражать усталость или сопротивление. Конкретная интерпретация будет зависеть от сопутствующих жестов. Признаки лжи. По данным, да, одного британского исследователя, каждый из нас в среднем происходит по 4 относительно крупных лжи в день. Если 2 американских, да, исследования
независимо друг от друга показали, что каждый из нас ежедневно выслушивает порядка 200 лживых сообщений. Даже если и так, нам не кажется разумным начинать любые переговоры, попытки поймать собеседника на лжи. Такое отношение или принесет плоды, поскольку значительно затрудняет выстраивание позитивных отношений. По опыту, да, ученых в деловом мире крупная злонамеренная, да, ложь говорится не так уж и часто, да. Главное избегать потенциального опасных ситуаций и не быть легкой мишенью, да, для других, для изобретательных лжецов. Тем не менее, есть ряд тревожных сигналов, выдающихся людей, которым нужно проявлять особую осторожность. Человек не выполняет обещанного и обещал в какой-то срок и не выполнил, да, и каждый раз предлагает новые логические убедительные объяснения. Человек избирательно рассказывает о своих умениях, о опыте, желании произвести лучшие на себя впечатления. Человек пытается увеличить цену, да, для себя. Когда проект уже завершен, человек необходимо и неожиданно, да, открывается сотрудничать без объяснительных причин. С точки зрения закона, да, подобное поведение не обязательно попадает в категорию обмана, скорее речь идет о хитрости, которую хотим, да, тот или иной человек является неотъемлемой частью ведения дел. На интерпретацию языка тела также влияет наше понимание того, что есть ложь, и как мы к ней относимся. Так один, да, из людей изначально подозревает всех во вранье. В результате могут уцепиться за одиночные, да, выражения из контента, жесты, подтверждающие их подозрения, игнорируя при этом общую картину, которая на самом деле важная. Так. Ну что, советую сделать, секунду, изо дня в день, да, мы сталкиваемся с людьми, которые передают нечеткие, неопределенные, да, последствия с целью манипуляции ради обречения, контроля или желания создать на нас зависимость, завышенную цену, да, или самооценку. В подобных обстоятельствах мы должны уметь распознавать несоответствие слов, дел, которые люди делают, да, или говорят, невербальных сигналов, принимать четкие, верные решения, да, и не в чувствах, и в интересах, да, если мы подозреваем, что собеседник что-то не подозревает, да, нужно обращать внимание на ряд жестов, список которых, да, я вам уже огласила. Как узнать лжеца? У меня тоже здесь есть видео, смотрите их. Держитесь подальше от тех людей, которые вам обещают что-то и не выполняют ничего. Это слабые люди, которые верят сами в то, что они говорят. Но этого на самом деле нет. Это
фантазия разыгрывается, так скажем, у людей. Люди живут в иллюзиях, и других людей тащут в эти иллюзии. На этом я заканчиваю свой диалог. Спасибо вам, дорогие мои друзья, за ваши подписки. Ставим лайки, не стесняемся. Кому нужна помощь, мой номер телефона есть под видео. Нажимаете «Еще», и там все написано, чем я занимаюсь. Также обращаться на WhatsApp. Всего доброго и желаю вам белой дороги.